Вот шмель сидит. Замерз, холодно ему. Все, улетел. Вообще солнышко скрылось. Возможно, сегодня дождик будет. И все вот насекомые вот в таком анабиозе. Вот. Тоже шмель. Лапы одни. Поднимает, защищается. Но лень ему шевелиться, вообще лень. Вообще упал, воткнулся в цветок. Не хочет вставать. Все, разбудил я его. Сейчас, наверное, будет взлетать. Все, не выдержал. А вот здесь другой шмель. Какой-то маленький, но тоже в сонном состоянии. Какой-то гибрид. И на шмеля не похож, и на пчелу не похож. Но тоже спящий. Это даже никак не маячит. Я его трогаю. Он даже лапы не защищается. Нектар пьет. Ухо видно. Не видно. В каком-то анабиозе. Вон у него хоботок высовывается. Засовывает цветок и пьет нектар. Вон, длинный какой у него хоботочек. Видать, вкусно, сладко. Даже не обращает на меня внимания. С чем это связано, непонятно. Но я тоже крылышки сложил. Вот. Вот. Ну, это спит. Я его трогаю, не маячит. Не маячишь? Защищается. Лапы свои выставляет, а сам жалит. Попкой жалит. Вот у него там жало. Все, разбудил. У них сиеста. Все, обиделся. Иди сюда. Задницу свою подставляй. А там жало у него. Все. Вот. Неохота ему даже взлетать лень. Ленивый. Этот тоже спит. Разбудим. Давай, просыпайся. Просыпайся. Да просыпайся, говорю. Руками Маша защищается. Не дает себя трогать. Давай, давай, просыпайся. Я смеюсь, руками называют, лапками. Глажу его. Не хочет. Не хочет. Ну давай, вставай. Вставай, иди полетай немножко. Ну полетай. Ну. Ну. Давай. Давай, давай. Просыпайся. Хватит спать-то. Разбудили. Разбудили. Красавец. Вставай, хватит спать. Иди работать. Все, улетел.